Это звук, проходи дальше к шагу. Сейчас видим, как был зонт у нас, когда мы вошли на кровлю. Сейчас откручиваем хомут и переставляем его выше. Ребята, камин мы уже почистили, елка, которая сзади меня будет стоять до марта месяца. Немножко подробнее расскажу вам про этот замечательный камин. Дымовая труба просто собрана вся на саморезах. Мы ее посмотрели сначала эндоскопом, потом мы ее почистили, очистили по пакету стандарт. Общая стоимость у нас получилась 25 500, это вместе с транспортом. Гидроизоляция и оголовок дымовой трубы просто оставляют желать лучшего. Зонтик, мне очень понравилось, как зонтик, там был просто у меня вот 3 пальца толщиной вот расстояние от оголовка дымовой трубы до его зонта. То есть там о свободном выходе дымовых газов только во снах где-то слышали. Хорошо, что мы сейчас подняли этот зонтик. Заказчику были выданы все необходимые рекомендации по пользованию камином в соответствии с, опять же, нормативной документацией. И у нас вот в разных пакетах свои есть вот рекомендации. Здесь был стандарт, там было вот какое-то определенное количество рекомендаций по пользованию теплоагрегатом, как чтобы что дольше горело, т.д. Очень много всего. В принципе, все. Всем большое спасибо за просмотр этого коротенького ролика. Там было просто максимально сухо, максимально просто вот по делу, и просто посмотрели, как мы посмотрели трубу, почистили, мы потом еще раз посмотрели трубу, поднялись на кровлю, там все сделали, зафиксировали, и, в принципе, мы уехали. Это был, нас заняло это 2 часа. Всем большое спасибо за просмотр. С вами была команда Трубочист Алекс. Батя в Таиланде. Кстати, для наших подписчиков, кто участвует в нашей замечательной лотерее, это штанга 10 мм. Штанга 10 мм можно ударить себе по голове, а также почистить печь. Вообще запросто. Также вот, черненько, пожалуйста. Все замечательно. Как бы, это просто вещь. А для тех, кто не знает про наш конкурс, про нашу лотерею, я оставлю ссылочку в описании к этому ролику. Там будет запись ВКонтакте. Эту запись из ВКонтакте нужно будет репостить к себе на страничку ВКонтакте, подписаться на наш YouTube-канал, ну и, соответственно, дальше читать условия. Там всего их 3 штуки. 3 вы прочитаете ВКонтакте. Разыгрываем 2 штанги 10 мм. Этого хватит для того, чтобы обслуживать печи. Просто офигенная вещь, реально. Я просто в шоке вот с этого. Посмотрите, что мы сделали. Мы сняли нагрузку с кнопки, сделали здесь шип. Это очень качественный продукт. Нету просто реально прямой конкуренции этому продукту. Стоимость, в принципе, этого оборудования, но такое же, как у западного. Так, вернемся к теме. Конкурс. Разыграем 2 штанги 10 мм. Нижний адаптер, который закрепляет между собой штангу и шуруповерт. И верхний адаптер, насадку-щетку. Вот, в принципе, все. Теперь точно все. Всем большое спасибо за просмотр. До новых встреч. Пока.